И в окнах свет, покуда не погас. Мы все, от рядовых до генералов, находимся незримо среди вас. И пусть списали нас военкоматы, но недругам придется взять в расчет, что в бой пойдут и мертвые солдаты, когда живых тревога позовет. Будь отвратима адова година, но мы готовы на передовой воскреснуть. Вновь погибнуть, да едино, чтоб не погиб здесь ни один живой. Фашизм. Именно фашизм принес на нашу землю в годы Великой Отечественной столько боли, столько горя и слез. И пусть каждая прозвучавшая с этой сцены будет нашим приговором фашизму, нашим проклятием ему, нашим обещанием помнить. Помнить всех участников Великой войны. Помнить их и их великий подвиг. Не забывай те грозные года, когда кипела волжская вода, земля тонула в ярости огня, и не было ни ночи, ни дня. Стояли мы в волжских берегов, на волжской дивизии врагов. Но выстоял бессмертный наш солдат, но выстоял бессмертный Сталинград. Поклонясь великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны, и рядовым. Поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, друзья.